Добрий вечір. Добрий. Добрий. Як уся маєте, як, як ваше здоров'ячко. Я вас знаю. Знаєте? Так. Слава Україні. слава Україні! Героям і героїням! слава! А покажіть, яке гарне у вас татуювання. Боже, яка краса! Ну, дуже... Я так розумію, що герб був давно, а вишиванку ви добили. Не, это все сразу, это стоило три тысячи гривен, серьезно. Классно, да, хорошо. Это в Харькове вы были, че Вы из Харкова, так? Да, да, я из Харькова. Классно. Я вчера сейчас, подождите, кого я, а, краянина Сережу встретил с кривого рога. Ему тоже понравилось, он был на стриме, говорит, покажи, пожалуйста. Дуже ладно, этим А сколько вам роки скажите, пожалуйста? Пятьдесят один. И вы на сделали мне полтора месяца назад. Класс. А, у э, вас есть едет а татуировать? А есть, но не хочу показывать. Ну, ты же старая давно, что за молодости. Что? Давние? Ну, то есть это было где-то, да не где-то, это ориентировочно было где-то лет, 10 назад. Ну, то есть ну, я, я, вам хочу... скажу, я вам скажу, ну, это очень круто, что 50 лет, и вы такой сучасный, классно. очень. Потому что я, я патриот своей страны, вот честно вам скажу, я бы, я был под оккупацией. И я, ну то есть у меня заикание, то есть каждый организм по-своему переносит стрессы, mm -hmm. и, и мне дало это ну, на заикание. Вот. я, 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 ну то есть мой мой населенный пункт называется Старый Салтов, mm -hmm. Старый, Салтов, mm -hmm. не, не Салтовка, хотя многие путают Салтовка, я говорю Салтов. От, і я всей улицы был патриот. був патріот. Ну, Тяжело мне вспоминать все это, ну, ну, головне, что мені не соромно сказати, ну, як, як ти провів ну, час, ну, час, час, час окупації. Мені не стыдно сказати. Якщо вам тяжко розказувати на ефірі, те, що ви пережили, то не треба. Але я хочу вам дуже подякувати за вашу витримку. За вірність Україні. Дякую, дякую, дякую. От, зараз ще можу показати. Покажіть. Покажіть. А, Покажіть. Дякуємо Покажіть. вам дуже. Да, я я, я хотів би, ну то есть, я зрозумів, що я зараз в ефірі, так? Так. так. От. І хочу побажати всім глядачам натхнення і перемоги. Перемога буде за нами. За да. нами буде перемога. З такими людьми і... обов'язково. І я з самого первого дня знав і, і, і вірив в ЗСУ, в Збройні Сили України. От. Ну, тримайтеся. Добре, тримайтеся. Ви, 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 ви теж тримаєтеся. Ви мене розчули. <ріхи> тримайтеся здоров'я, маміцного. Дякую. Дякую, дякую. Я побіг. что-то несколько раз уже вас вижу. И перелистываете Вы... меня, да? Вы блогер, да? Я. Ну, типа того. Блогер. Чуть-чуть, да? Чуть-чуть. Не очень. Какие темы обсуждаются? Российско-украинскую войну. Политику. А за мир не хотите поговорить? Давайте поговорим. На ваш взгляд, самый реалистичный вариант окончания вот этого всего? Ну, я не Банга, я не знаю. Как я хочу, чтобы как было, я могу сказать. Как... Не, а вот реалистичный вариант такой. Реалистичный вариант заморозка конфликта, а после либо возобновления войны, либо будут давить на Россию, поменяется власть и все территории и рано или поздно вернутся обратно в Украину. Только так. Ну, более, более для меня реалистичный вариант. Mm. Будет дело обстоять при Но Я все-таки так, думаю, все мирно... думаю, что Россия будет, если даже будет заморозка, то мне кажется, что Россия снова потом нападет. Да ладно, ну зачем? Россия если затем, вы не зачем Россия напала, я не будете знаю. Будете себя мирно вести, никто. Вы же сами вот до 22 -го года... Мужчина, я у вас не кажется, спрашивала, Бели я, Бели? Я, я у вас это не спрашивала. Я не, сп... я не хочу, чтобы вы мне оправдывались, почему вы на нас напали. Факту? Да я не оправдываюсь. Сколько было, Подождите еще раз. Вы ищете оправдание года. своему нападению. Я у вас этого не спрашиваю. Я не спрашиваю, почему Россия напала. Я знаю ее без вас. Мы говорим о мире. Вы хотите о мире говорить? Ами... О мире. Я говорю вот. Самый реалистичный вариант это будет, образно говоря, две Украины. Одна Украина... С которой большая Россия, а другая Украина, с которой весь мир. И вот как вы думаете, какая Украина лучше заживет? Что вы имеете в виду, одна Украина, это с которой Россия? Это что за Украина? Что это за часть? Ну, вот, допустим, с вашей точки зрения, Крым это Украина. Конечно. Это не с нашей, это Уган, с точки зрения Мариуполь, закона. Меликонополь это Украина. Это с точки зрения закона, да, конечно. С точки да, зрения да, закона. Да. И, и Украина, ну а почему и там. Российские деньги, российские законы. Потому что это Поэтому оккупация. Говорю, что будет это оккупация. Укра... Гитлер тоже считал часть Советского Союза э, империей Германии Третьим Рейхом. Или еще как-то он хотел. Понимаете? Он тоже так считал. Он тоже так считал. Оккупация, она всегда несет временный характер. Оккупация всегда временная. Нет, ничего более постоянного Окупация чем... Оккупация всегда временная. Я у вас спросила конкретный вопрос. Вы сказали про две Украины. Расскажите мне, пожалуйста, одна Укра.. Границы очертите двух Украин. Двух Украин границы? <сусмотрит> ну это примерно будет так, как. Вы слушайте внимательно. Будет дело обстоять примерно в мирное время, как сейчас военное, плюс-минус. Понимаете? Назовите границы мне, пожалуйста, очередите границы двух Украин. Как вы разделите Украину? Объясните. Минуту можете помолчать. Минуту. Вы так, так довоюетесь вы, до полной капитуляции. Границы сейчас вы никто не Еще спрашивает. раз, еще раз. Мужчина, я не спрашиваю, как мы довоюемся. Я не спрашиваю вашу аналитику. Вы не военный. Вы не военный. Нет, я. Твои мысли просто. Не раньше. надо мне мысли ваши Про то, как мы воюем Как мы воюем, я знаю без вас Не надо мне это рассказывать Не надо, я это не спрашиваю не... У россиян как... какой-то словесный понос постоянно Вот они говорят то, что они хотят У них не спрашиваешь, а они просто говорят Ну вот почему так? Я вас вы... вы взрослый человек вы, свой пон... Я задала вопрос И дала вам возможность говорить Твое мнение, как будет вы мне задали вопрос, я высказала свое мнение и замолчала, и задала свой вопрос вам, и вы не можете на него ответить. Ответьте на вопрос. Для меня был вопрос. Границы, как вы разделите две Украины? Вы сказали. Давай. Сейчас никто не скажет, как будут две а, Украины. А ты не знаешь. Вы будете а, воевать не до тех знаешь. пор. Как ты думаешь, какие границы будут? Какие границы будут, сейчас никто не скажет. Ну, и все. А зачем тогда об этом говорить, если никто ничего не знает? Зачем об этом говорить? Зачем об этом говорить, если никто ничего не знает? По Днепру будет граница. А, по Днепру вы дойдете до Киева? До, до Киева дойдем. Вы дойдете до границ речки Днепро? Конечно. Конечно. Ого! Ого! А как вы это сделаете, скажите? Подождите, как вы это сделаете? Как только даже не отвернуться от вас ваши заокеанские... А, то есть вы ждете, когда от нас отвернутся и на беспомощную, безоружную Украину? Дай мысль завершить. Ну давай. Только они к вам боком повернутся. И все. И вы сразу взвоете и поднимете руки в гору и будете кричать «сдаемся». Ну что, ваша армия характеризуется двумя словами. ухилян дезертир. Ну еще мародер сюда можно прийти. Все, свободно. И это все? И это все, на что он был Как вы дойдете до Днепра? Как только от вас отвернутся, мы, как крысы, снова на вас нападем. И вы будете сдаваться. Сдавайтесь! Ох, вы какие нехорошие украинцы, не сдаетесь. Ух, какие вы неонацисты сопротивляются оккупантам. Как же это плохо. Йой-йой-йой. Ручки поднимайте. Что сдаются? Дезертиры, сдаются, ухиляются. Все, никто не может воевать. Украинской армии уже нема. Россияне зашли в Киев. Скоро дойдут до пащи. Вся. Вибиральна яма вляй. Як це називається, коли людина не живе, не сприймає реальність? Є таке слово. Соліпсизм називається, коли людина не здатна сприймати реальність. Соліпсизм.